Так, э, рядовой литовый литовский разные гражданин, э, гражданин Литвы э, очень болеют за Украину. Действительно, что с вами сейчас происходит, это и пример воли народа, да, ну и тем не менее показатель, что в стране. Э, Всегда нужно быть готовы к, к разным вызовам. И что вы сейчас испытаете, действительно, мы, хотя и маленький народ, за вас очень болеем и стараемся делать все возможное, что Европейский Союз соображал, что происходит в вашей стране. Как и говорил, Евросоюз это возможности, и некоторые говорят, что может быть более взрослому поколению есть больше вызовов, потому что не знает английского языка и так далее. И это, в общем-то, не очень-то правда. Мой отец, вот по примеру своему личному могу сказать, да, он когда-то в Советском Союзе работал и должен был говорить на русском языке, а сегодня, хоть и ломаным, наверняка таким ломаным, как мой русский, но уже говорит на английском языке и работает в шведской компании, которая работает с окружающей средой, и действительно, ну, у него трое детей, один – стоматолог, другой – экономист, вот я – политолог. Так, в принципе, ну, для, для нашей семьи это очень-очень позитивно. Литва всегда за Украину, за единую Украину, и мы очень-очень за -очень вас болеем. В принципе, моя бабушка получает пенсию где-то порядка 200-250 долларов в месяц. Ну вот, пенсия такова. А по зарплатам у нас минимальная зарплата, если не ошибаюсь, где-то 300-350 долларов. Вот минимальная зарплата средняя. Вот насчет средней, опять зависит от региона и от столицы, но в принципе... Очень часто молодежь, да, меньше чем 600 долларов даже, даже не смотрит на такую работу и не очень-то хочет работать. Да. Ну, по-разному бывает. Это зависит, если ты работаешь в супермаркете или с преподавателем, как я преподаватель. Это тоже зависит. Пока у меня нету профессора, да, ну, приходится пахать. Как, как говорится, да, говорится... И эта зарплата, ну вот и как у преподавателей, где-то сейчас, вот такого молодого, где-то 300-400 долларов, в принципе, в месяц. Но те, которые работают в полном этапе, получают и больше. И есть куча европейских проектов, в которых они участвуют в исследованиях и, конечно, получают какие-то дополнительные бонусы. Можно сказать, что мы сделали правильный выбор, потому что... Ну знаете, у нас рядом Калининград, самая большая граница с Белоруссией. А Лукашенко уже пригласил самолетов из России, то есть там есть базы военные в Белоруссии, то есть такое соседство не очень безопасное. И слава богу у нас есть НАТО, есть есть патруль, называется Air Police, да, Полиция Воздушных сил, да, которые и в Эстонии, и в Литве. И ну, есть этот называемый пятый артикул, который, если кто-нибудь нас нападет, это будет считаться, как нападок на весь, все, все страны НАТО. То есть, включая Германию, включая Францию, включая США, то есть это дает нам хоть какой-то безопасности. Я вот скажу, когда работал в Вильнюсском университете, я был координатором такой программы Erasmus. То есть, где студенты по слове, могли поучиться полгода во Франции, там, во Швеции, в других странах. И некоторые думали, что вот интегрируется и увидит и станет европейцами, забудет, что будет литовцами. А было как раз наоборот, потому что они поехали в Испанию и увидели, что мы действительно литовцы, они какие-то испанцы, чуточку разные. Может, мы можем дружить и так далее, но есть вопросы ментальности. И они возвращались, и они видели, что что больше, когда осознавали, что они действительно чем-то отличаются, что мова действительно, ну литовская мова очень разная, не похожая на ни одну мову, кроме латышской, потому что они наши братики, да, так. Так, в принципе, я вижу так, что и есть много проектов, где поддерживается литовская культура. Ну и вот насчет мовы, если спросили, лучше быть под постоянной угрозой, скажем так, там других языков. Или признаваться как официальный язык Евросоюза, где все протоколы, все законы в Брюсселе переводятся и на литовский язык. То есть для наших перекладчиков, переводчиков это тоже дуже работы было, потому что они должны все перевести на литовскую мову. Так и в принципе никак не ущемляется и литовский язык точно в ближайшее время точно не умрет.